Привіт, сьогоднішній випуск рубрики тачки буде присвячений екстремальним автоперегонам. Я прошу забрати всіх дітей віком до одного року від екранів, тому що ось цей суперник, ось цей монстр, буде зі мною змагатися. Какая максимальная в такого автомобиля? Максимальная скорость в мире выходила 220 миль в час. Это 330 км в час. Серьезно? 330 км в час? 330 км в час, причем разгон до сотни, я думаю, меньше двух секунд. Насколько популярны эти захопления у нас в стране? Очень популярны. У нас тысячи участников. Также вот 10 мая будет... У нас здесь на трассе соревнования будет съезжаться, я думаю, до сотни, до двух сотен человек. Есть два класса основных. Это электро на аккумуляторах и топливные. Они ездят на спирте с маслом. Батька взял спиртяку, в мамы масло, залил и погнал. Залил, смешал, завел. Если завелась, то поехал. У меня была научная работа, я с выступал в Москве, в Питере. Я брал такую машинку, ставил камеру и пускал их в трубы. Ехал и смотрел состояние труб. Выходит намного дешевле, чем человек туда есть. У меня справочный автомобиль, в нем 150 кубов. Сколько в тебе? У меня три с половиной, но только у тебя машина весит полторы тонны, 1500 килограмм, а у меня три килограмма. У меня одна лошадь, один килограмм. Это все равно, что в твою 1500 будет. 80 километров на годину разгоняется твоя. За сколько секунд? Секунды три. Три секунды – это очень мало. Не может быть три секунды. Ну, у меня слабая модель, есть Хочешь, чтобы мы с тобой погонялись? Давай. Забивай. Три секунды? Да. да. Легко. Без питань, давай. Первая Ну что, я сказал? Моя ластовочка лучшая. No Ничего себе, вы бачили? Это пуля, это не автомобиль, это ракета. Так не честно, это не силы. Давай так, сейчас подойдет мой друг, и он с тобой Давай. Давай. Зробить панамеру, в якої 460 кобил, слухай, респект і уважуха. Слухай, це реально круті тачки. Я був не правий. Тебе будемо підвести? Бедь покататися. Це була рубрика Тачки! Пристигніть ремені безпеки і не перевищуйте швидкість.